Друзья, всем привет. Короче, сейчас иду по улице в метро. Да, вот доехал до... Где я? Бургер Кинг? Что-то такое. Ну, чтобы на улице не шарахаться, на улице очень холодно. Порядка 20 там, с хвостиком градусов. Короче говоря, подземный переход перехожу. И такой хэштег на одной из магазин, где продают всякие кальяны, вот эту всякую хрень, вот эту, да, пары, сигареты электронные. Я в Бургер Кинге, вот. И знаете, что, какой хэштег встретил? Курим с Алисой. Я вообще выпал в осадок. Ну, вот у людей вообще фантазия совсем закончилась. То есть это стопроцентная деградация. Чтобы к Алисе присобачить вот это слово «курим». Что вы думаете об этом? Пишите в комментариях. Это просто какая-то жесть.